футболиста, может быть, его имя мало кому что скажет, но Михаил Павлович Бутусов родился в 1900 году. Правда, есть другие данные, что он родился в 1999 году, но важно здесь другое, что это заслуженный мастер спорта, и он был первым капитаном и первым автором первого гола сборной Советского Союза по футболу. Мы переходим плавненько к новостям или есть Нет, еще? есть еще замечательные. Ну, во-первых, мы про главного не сказали, но прежде чем добраться до главного футбольного деятеля... Это у нас целый час впереди будем про него говорить. Да. Роже Лемер сегодня еще родился. Это не он главный, это наставник сборной Франции, чемпиона мира 98-го года, Европы 2000 года по футболу, как раз золотой период французской команды. И именно под руководством Роже Лемера она добивалась своих значимых побед. Ну, а также у него еще неплохо получилось поработать со сборной Туниса. Родился он в 1941 году. А сегодня еще день рождения у Ислама Слеймани, нападающего сборной Алжира. Слеймани. Алжира. Да. Выходил вчера. 25 лет парню. Выходил на замену вчера. Замечательный парень, но, правда, как-то не блеснул. И сегодня, я думаю, спартаковские болельщики могут отметить день рождения Рафаэля Кариоки, полузащитника красно-белых. Родился он в 1989 году. Ну и, конечно же, главный день рождения, это в 1946 году родился в итальянском местечке Сан-Консано-де-Изонцо. Да? Я думаю, что Родился Фабио Капелло. если итальянцы нас слышат, они узнают, что появился новый город в Италии. Ну, возможно, я же небольшой знаток итальянского языка, понимаешь? Поэтому... А Фабио Капелло мы большие знатоки и увидели, что он смог из сборной России сделать вполне дисциплинированную команду. И как раз в противостоянии с Кореей было видно, что